Так, доброе утро. 27 мая 2023 года. Погода города Санкт-Петербург. Сейчас у нас 11 часов утра и плюс 13 градусов. Показывает то плюс 12, то плюс 13. На солнышке жарко. Мне кажется, вообще до 20, наверное. Вот у меня такое ощущение, потому что можно даже, если бы не ветер, можно куртку смело смять, идти и снять, и идти в футболке. Вот. То есть солнце очень-очень греет. Но ветер. И что-то мне подсказывает, что что-то затягивает. Тучи есть тучки, гоняют их. Ну вот, периодически даже солнце закрывается, поэтому сегодня может быть дождик, да, к сожалению. Так что смотрите за гидромедцентром более внимательно, ну, чтобы не промокнуть просто. Вот, да, зелено как зелено. 27 число, это сколько, 4 дня осталось. Получается, ну, здорово, когда вот действительно это школа, получается, наверное, кто-то садик, когда вот в таких, как в лесах, получается, наверное. Вот. Ну, очень много зелени, когда это здорово. Так, что интересненького с днями? Ну, сегодня, конечно, вообще нельзя пройти мимо. Сегодня день города. Город Санкт-Петербурга. Я имею в виду, всех поздравляем. Мы, как говорится, присоединяемся друг к дружке. Поздравления. 320 лет. Дата ого-го. Вот. Поэтому, ну, я, конечно, заостряю внимание на тех праздниках, которые вы даже не знаете. И днях. Вот сегодня у нас получается день смелых решений. Вот. Это всегда в жизни нужно принимать. Приходится, наверное, да, из серии перед сложным каким-то выбором. Вот. И вот именно сегодня нужно, если вы в чем-то сомневались, что-то долго раздумывали, вот сегодня нужно стукнуть кулаком по столу и принять волевое, серьезное, самое главное, смелое решение. Поэтому всех вас с этим днем поздравляю и принимайте смелые решения. Всем хорошего дня, до свидания.